Слава Иисусу! Он создал церковь, и обетования врата да не одолеют ее. Сколько испытала страданий Церковь Христова от апостолов до средних веков, инквизиция. В песнь песней мы читаем: «Поднимись, ветер с севера, повей с юга, повей на сад мой, и польются ароматы». Представьте себе, где-то в тайге смогли собраться осужденные, тихонечко помолиться, и тихонько запели. Нагрянули, их разгоняют. У меня сейчас живут курсанты. Я как-то прихожу, один на диванчике лежит и храпово читает трилогию «Счастье потерянной жизни». Я говорю: что, Колыму на диванчике проходишь, да? То, что мы здесь, молодежь, это результат тех страданий, того особого благовесия, которое совершала церковь в труднейших условиях. Я иногда остаюсь где-то в семье, подростки, дети окружат: дядя Женя, расскажите что-нибудь. О себе как-то труднее говорить. А я хочу вспомнить о последней встрече с Николаем Петровичем Храповым. В 1979 году мы возвращались с библейских курсов. В Москве были курсы. Мы и учились, и преподавали, так чередовались. Он подсел ко мне и говорит: брат дорогой, удели мне один день, очень надо. Я говорю: пожалуйста. Он говорит: поедем ко мне в родной город Коломну. Поехали. Он весь день меня водил по Коломне, рассказывал все места, которые описаны в книге «Счастье потерянной жизни», где были собрания, где разгоны были, где арестовывали. Повел на кладбище, там могила Тимошенко, помолились там, уже темно. Но, говорит, а теперь самое главное, теперь еще не все. Привел в квартиру своей сестры, посадил в зале, говорит: сиди здесь. И выводит из комнаты глубокую старицу, высокая, вся в черном, посадил напротив: мама, вот этому брату ты все расскажи, как вы прожили жизнь. Мама, расскажи, как ты к папе пробиралась в Архангельской области, хотела застать его живым, по насту шла, стерлись ботинки, и на Насте оставались следы крови. Мама, расскажи брату. Она так уставилась на меня секунд 5, по глазам потекли слезы, глубокий вздох, зарыдала, ничего не сказала. Николай Петрович, видно, чувствовал, что это его на свободе последний месяц. Через 2 месяца его арестовали, еще через месяц меня арестовали. И его дети, особенно Надя, писали мне письма. И вот Надя пишет: дядя Женя, мы осиротели, папу опять арестовали, мама не выдержала, ушла в вечность. А в 1982 году пишет: дядя Женя, а теперь мы круглые сироты, папа ушел в вечность. Я вам расскажу, может, из старого поколения кто-то знает его поэму «Матери», и чтобы мы помнили этот путь, которым шли те предшественники, которые нам передали. Поэма «Матери». Она еще была жива, когда его последний раз арестовали. Ты, наверное, опять приуныла, одинокая скорбная мать, когда внучка тебе сообщила, что решил я еще пострадать. Да, решил. Хоть и мог не скитаться по застенкам тюремным опять, мог бы жизнью в семье наслаждаться, мог на старость себя утешать, мог, как многие, скромно трудиться, громко петь, Божий дом посещать, горячо, откровенно молиться, даже бедным в нужде помогать, быть в почете в кругу атеистов, жить спокойно, ходить не боясь, уважаемым быть у баптистов, пировать у попов не стыдясь. Да и, в общем, пора бы законно, справедливо в тиши отдыхать, приходящих встречать благосклонно, мемуары о прошлом писать. Но подумай, а будет ли честно оставлять несвященный порок,
когда церковь Христа повсеместно осаждает лукавство порок, когда святость опять попирают, суетливо за мзду торгаши, и без страха обет нарушая, предаются шутя за гроши. Кто же встанет за истину, мама? Кто малюта Христу приведет, кто лукавых служителей прямо обличит, кто утешит сирот? Нет, я думаю, ты не осудишь, как и прежде, за выбор меня. Вновь молиться за сына ты будешь, материнскую верность храня. Нам обоим с тобой надоели лицемеры, простые на вид. Оба, мать, мы с тобой посидели от язвительных горьких обид. Много горя с тобой пережили, невозможно всего описать, и как будто на свете не жили, а пора уж пришла умирать. Помню тех, кто уют наш нарушил, когда первые слезы из глаз я ронял и внимательно слушал твой простой материнский рассказ. Про отца тогда ты говорила, как его забирали от нас, как ему передачу носила, как его ободряла в тот час. Ранним утром его угоняли в арестантской толпе на вокзал, обнаженные сабли сверкали, их суровый конвой провожал. С ними рядом ты тоже шагала, от тюремных ворот до конца, то братишку к груди прижимала, то слезу вытирала с лица. Вдруг, на быстром коне угрожая, конвоир к вам с отцом подскакал, и клинком обнаженным сверкая, отойти он тебе приказал. Сердце сжалось, облитое ядом. Ты стояла пред ним, как стена. Не уйду я от мужа, но рядом с ним пойду, ведь ему я жена. И ничто победить не сумела непреклонности духа в очах. Ты шагала уверенно, смело, с арестантским мешком на плечах. Лишь неровная речь то и дело пробивалась у вас на ходу. За святое, великое дело вас обоих под саблей ведут. На вокзале с отцом распрощалась. Поздно, помню, домой ты пришла, тяжело на постели пустилась, и со вздохом ты нас обняла. С этих пор в нашей жизни суровой было много больших перемен, но венец христианский, терновый, оставался для нас без замен. За отцом по дороге тернистой вскоре сын твой пошел, и опять довелось тебе снова томиться у ворот с передачей стоять. Хоть тебя мне потом заменила дорогая подруга, жена, но, как видно, до самой могилы ты, как мать-христианка, нужна. И теперь, как с отцом по дороге, рядом бодро, спокойно ты шла, будь со мной, хоть и быстрые ноги беспощадная старость свела. За Христа пострадать не обидно, не обидно позор пережить, отрекаться от Бога постыдно, еще хуже предателем быть. Рано, мать, мы с тобой посидели, много слез вытирали с лица, но немного осталось до цели. Будь верна ты Христу до конца. В одном из последних писем он писал: они, безбожники, все у меня отобрали, свободу, семью, Библию отобрали, жизнь они у меня отбирают, но небо им у меня не отобрать. Сейчас прозвучит псалом, во время гонений многих ободрявший: небо, синее небо. Прекраснейших песнях поэта
ты безбрежный, лазурный простор. Часто манил сердце дальнейших взор. Скорбные очи небо и я обращаюсь к тебе. Небо ты